Так, ну вот корпус, в который будет фитолампа. Я уже немножко подсобрал. Не немножко, а в общем собрал он готовый. Там стоит шин-контроллер для белых светодиодов. Они будут питаться от этого драйвера. 24 вольта, 2 ампера. И вот стоит другой драйвер для красных светодиодов на 48 вольт и 700 миллиампер. Все красные будут последовательно соединены в общую цепочку. И два выключателя для белых и для красных отдельно. Так, это светодиоды, вот я белый, красный, я их приклеил на старую советскую гардину, ну, обрезал, эту сторону зачистил, чтобы контакт был лучше с корпусом, и приклеил на клей термопасту. У меня получилось 20 штук красных светодиодов и 6 штук белых. Все, но она больше метра. Сзади вот жгуты проводов. Связал аккуратненько. Люк! А, Люк! Глянь, что делается. Это ведь она. Так, на полную. Здесь крутилочка. Вот такие вот линзы еще для белых светодиодов получились. По три штуки приклеил на стекло, на оргстекло. Будут фокусировать. Эти линзы от этой, от желтой лампы, которые на ней стояли. Чилю, бля, дорогие гости. Чилю, бля, живо при. Белый потише. Авек плезир. Белый максимум. Красный все время горит. Так оно светит. И вот потребление. Так, без красного, один белый. Так, вместе. Так, один красный. 40 ватт. 140. Так, еще вот по поводу красных светодиодов хотел сказать. Нашел я все-таки на AliExpress. Замерил спектр. Спектр оказался очень точный. То есть, как и заявлял продавец, вот он, середина. Здесь 660 нанометров. Хочешь большой, но чистой любви? Да кто же я не хочу? Покупал я их вот у этого продавца. Вот магазин, как называется. Так они выглядят, но только они были без платы, без алюминиевой платы, которую я потом покупал отдельно. Я вот эти брал 20 штук по 3 ватта, обошлось 504 рублей. Потом я докупал у другого продавца платы для пайки. Вот так они выглядят, вот столько они стоят. Ну, припаять их ничего сложного. Самое главное, что диапазон свечения оказался очень точный. Так, фокус, вот, 660 нанометров. Здесь вот, как и заявлял продавец,
чему я, собственно, был несказанно рад. Вот их и поставил на фитолампу. Все, конец! Прощай навек! Только смерть избавит меня от сердечных мук! Goodbye, my love, goodbye!